Мы с семьей тогда ехали на автобусе. Обычный день, ничего особенного. Я, жена и дети возвращались домой после дел. Дорога была длинная, люди заходили и выходили. Кто-то разговаривал, кто-то просто молча смотрел в окно. Автобус уже был наполовину заполнен, когда на одной из остановок зашла молодая женщина. С виду обычная киринщик. В руках сумка, лицо немного уставшее, но аккуратное, спокойное. Ничего необычного. Она немного постояла, осмотрелась и села недалеко от нас. Я особо не обращал внимания, мало ли людей ездит каждый день. Мы ехали дальше. Жена устала, закрыла глаза. Дети тоже притихли. В автобусе стало тихо, только звук мотора и редкие разговоры. Прошло какое-то время, и я сам уже начал заспать. Но в какой-то момент меня будто что-то заставило открыть глаза. Я посмотрел вперед и заметил, что рядом с той женщиной уже сидит мужчина. Сначала я не придал этому значения. Ну, сидит и сидит. Может, просто свободное место занял. Но потом я заметил одну деталь. Они переглянулись. Не просто случайно, а так, как будто давно знакомо. Я стал смотреть внимательнее. Женщина чуть улыбнулась. Мужчина тоже. Потом они начали тихо разговаривать. Очень тихо, так, чтобы никто не слышал. Минут через несколько их поведение стало еще страннее. Мужчина начал наклоняться к ней все ближе. Она не отстранялась. Наоборот, будто сама тянулась к нему. Я почувствовал, что здесь что-то не так. Это уже не выглядело как случайный разговор в автобусе. Они сидели слишком близко. Иногда касались друг друга. Шептались, смеялись, как будто находятся не среди людей, а где-то наедине. Я оглянулся, вокруг почти никто не обращал внимания. Кто-то спал, кто-то в телефоне. А у меня внутри появилось странное чувство. Я подумал. Кто она? У нее есть семья. Муж. Дети. Потому что с виду обычная женщина. Такая, как тысячи других. Но то, что происходило сейчас, выглядело неправильно. В какой-то момент мужчина обнял ее. Прямо в автобусе. Она не оттолкнула его. Наоборот, будто привыкла к этому. Я даже не сразу поверил своим глазам. Сердце как-то неприятно сжалось. Я посмотрел на свою жену, она спала. Дети рядом тихо сидели. И в голове пронеслась мысль. А если бы это была моя жена? От этой мысли стало тяжело. Я снова посмотрел на них. Они продолжали вести себя так, будто никого вокруг не существует. Время шло медленно. Каждая минута тянулась. Я уже не мог просто отвернуться. Это было не просто любопытство. Это было какое-то внутреннее беспокойство. Наконец автобус начал подъезжать к остановке. Женщина чуть оживилась. Мужчина что-то ей тихо сказал. Она кивнула. Автобус остановился. Она встала, взяла свою сумку и вышла. Я автоматически посмотрел в окно. И вот тут произошло то, чего я вообще не ожидал. На остановке ее ждали. Мужчина и маленький ребенок. Ребенок, увидев ее, сразу побежал навстречу. «Мама!» Он обнял ее крепко-крепко, как будто очень скучал. Женщина сразу изменилась. Она улыбнулась, обняла ребенка, прижала к себе. Потом подошел мужчина, ее муж. Он тоже тепло ее встретил. Никакого подозрения. Никакого напряжения. Обычная семья. Счастливая с виду. И самое страшное.
Она вела себя так, будто в автобусе ничего не произошло. Как будто той другой стороны ее просто не существует. Я сидел и не мог поверить. В голове крутилась только одна мысль. Как так можно? Как человек может за несколько минут переключиться? Там одна жизнь. Здесь совсем другая. Автобус тронулся дальше. Я еще долго смотрел в окна, пока они не исчезли из виду. Внутри осталось тяжелое чувство. С тех пор я часто думаю об этом случае. Мы ведь каждый день видим людей. Улыбаемся им, общаемся, доверяем. Но на самом деле мы не знаем, какие тайны они скрывают. И